Так Жика, дядя, ведь не даром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, да, говорят, еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время, не то, что нынешнее время, богатые и вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись с боя. Не будь на то Господня воля, не отдали Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было боя ждали, ворчали старики, что ж мы на зимние квартиры. Не смеют, что ли, командиры чужие сорвать мундиры, русские штыки. И вот нашли большое поле, есть разгуляться, где на воле. Забил заряд я в пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат, мусью, что тут хитрить, пожалуй, к бою. Уж мы пойдем ломить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. Два дня мы были в перестрелке, что толку в такой безделке? Мы ждали третий день, повсюду стали слышны речи. Пора добраться до картечи, и вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Лёд взглянуть я у лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш пивак открытый, кто тебя чистил весь избитый, кто ж ты точил, ворча сердито, кусая длинный ус. И только небо засветилось, все шумно вдруг зашевелилось, сверкнул за строем строй. Полковник наш рожден был хватом, слуга царю, отец солдатам. Даже ее сражен булатом, он сбит земле сыро. Клятву верности сдержали, был бородинский бой. Нож был днем сквозь дым летучий, французы двинулись как тучи, все на наш редут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с канскими хвостами, все промелькнули перед нами, все побывали тут. И то бывали тут.
великих сражений носили знамена, как тени, ему огонь блестел. Звучал кулак, картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и ядром пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг тот день немало, что значит русский бой удалый, наш рукопашный бой. Земля тряслась, как в нашей груди, смешались в кучу кони люди, и залпы тысячи орудий слились в протяжный бой. Слились в протяжный бой, слились в протяжный бой. Вот смертвость, были все готовы за пробой затеять ноги и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили бусурманы. Тогда считать мы стали рано, товарищей считать. Да были люди в наше время, могучее лихое племя, пока ты не вы. Когда б на то не Божья воля, не отдали Москву.